Форсунка с 2.2 TDCi, вот ее номер, была в недоливе на холостых. Вот норма 3.5, 7.5, было 0.9. А вот после ремонта стало 5.7. После замены вот этого распылителя L150 PBD. Заменили распылитель, и налив поднялся. То есть был 0.9, а стал 5.7. Так что вот так. Все играет большую роль, ребят. В дизеле все тонкости, они учтены должны быть. Мультипликаторы идеальные. Вот первые две строчки. И вот мы имеем на выходе практически новую хорошую форсунку. Вчера сделали. Всем добра.